Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании. Сегодня мы разберем, как заменить мотор в кухонном комбайне Silvercrest SKMC 1200. Для этого нам понадобятся следующие инструменты: отвертка с плоским и крестовым наконечником, гаечный ключ, а также набор новых деталей, включая мотор. Начнем с отключения устройства от сети, чтобы избежать несчастных случаев. Первый шаг – снять корпус устройства. Для этого используем отвертку с плоским наконечником. Осторожно откручиваем все видимые винты, которые крепят верхнюю часть. Не забудьте положить винты в безопасное место, чтобы не потерять их. После снятия верхней части мы увидим внутренние компоненты. Важно очистить внутреннюю часть от пыли и остатков продуктов, чтобы избежать перегрева нового мотора. Для этого используем влажную салфетку или мягкую щетку. Теперь переходим к замене мотора. Отсоединяем старый мотор от платы, аккуратно откручивая все соединения. Обратите внимание на то, как он был подключен, чтобы не допустить ошибок при установке нового. Если вы считаете это слишком сложным, помните, что мы предлагаем профессиональную диагностику без обязательств. Наша команда поможет вам с установкой, если это необходимо. После того, как старый мотор снят, устанавливаем новый. Убедитесь, что все соединения надежно закреплены. Это критически важно для безопасности и долговечности устройства. После установки мотора мы снова собираем корпус. Убедитесь, что все винты на месте и затянуты. Теперь пришло время протестировать новое устройство. Включаем его и проверяем, работает ли мотор правильно. Обратите внимание на любые необычные звуки или вибрации. Если что-то не так, помните, что мы предлагаем забор и доставку на дом. Вы можете не беспокоиться о транспортировке устройства, мы все сделаем за вас. После успешной проверки устройства не забудьте убрать рабочее место. Это поможет поддерживать порядок и безопасность. Если вы хотите получить смету перед ремонтом, обращайтесь к нам, мы предоставим всю необходимую информацию без звонков, без поездок. Замена мотора – это несложный процесс, если следовать нашим инструкциям. Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании.